Всем привет, с вами Полягош, и сегодня я снимаю обзор на все мои новинки за ту прошедшую неделю. Я называю ее прошедшую, потому что завтра воскресенье, и как бы учебная неделя прошла. И сегодня я снимаю обзор на мои новинки, у меня их 6, то бишь имею в виду пэтов. Если у меня за каждую неделю будет набираться хотя бы больше 10 пэтов, ну, может быть, или на посылке, или если у меня будет желание, я буду снимать такие видео. Если вы хотите побольше таких видео о моих новинках, пэтов, что-нибудь такое для пэтов, то ставьте палец вверх под этим видео, наберем давайте-ка 10 лайков, ну, или 6, или... 5 хотя бы наберем. Если наберется здесь 5 лайков, то я выложу долгожданную серию LPS популярно русском. Да, вторую часть. Блин, нереально, у меня появились крутые декорации, наконец-то в Питере. Ну, я здесь уже давно-давно, приехал сюда 7 августа. Ну, и, в общем, у меня здесь столько крутых декораций, поэтому я могу продолжить ваш любимый LPS популяр. Да-да-да-да-да. Я знаю, что вы очень сильно рады, потому что многие вообще просто нереально у меня выпрашивали этот популяр. Ну, наконец-то у меня здесь есть и машина, и все вот это вот все. У меня появился Коля, похоже на Сейджа, которого я покажу в, этом, в этих новинках. У меня типа, скоро появятся, ну, как бы, мне дадут деньги. И я куплю много разных крутых пэтов. Я не буду говорить их, потому что... Смысл? Пускай будет интрига. Я их закажу, они ко мне приедут, и я сниму на них обзор. Ну, из них могу сказать только про Суперкота. Поэтому он у меня скоро будет. Поэтому сегодня, наверное, как-то сегодня я постараюсь разобраться с деньгами, чтобы мне моя тетя переслала папе их на карточку, и мы как и мы с папой как-то купили этих пытов. Ну а видео не об этом, видео о моих новинках. Давайте-ка же начнем с первой новинки, которая у меня появилась на этой неделе. Давайте. Вот эта новинка, это такая лежачая кошечка, мне ее подарила моя подруга Злата. Ну, она, даже не знаю, эта кошечка, она какая-то такая милая, не знаю, я давно хотела кошку такой формы, но не имела возможности ее купить, потому что они везде стоили по 1000 рублей, а 1000 рублей я уже стоящую кошку куплю. Ну вот. Ну, были, конечно, дешевые, но там доставочка еще просто. Также здесь есть вот такие вот рисуночки разные. Ой. А типа такса есть такая, такса 1010 номер, Кеша, по-моему, так все называют. Но я не смотрела многие популярного сериала полностью, поэтому ハハハ У меня такая стоячая кошка, которая...